Решили подурковать с Громом на улице. А перед работой 5 минут. Давай палку. Грома. Грома, давай, давай. Давай. Молодец. Сейчас в футбол будем играть. Купил такую штуку. Ретрактабл. Стягивается назад. Ну, только 8 метров мало. Чтобы когда гулять с ним, можно было палку бросать. Это у меня там фиксированная длина на другом поводке. Там всего лишь что-то 2 метра. Это вроде как 8 метров. Но все равно мало. Ему еще не привычно с этой штукой. Он привык палку приносить. Непривязанным. Эй! А привязанный вот сначала побежал и не понял, такой, что его тянет. Потому что эта штука, ну, чуть-чуть так тянет назад. Думает, что случилось, что меня тянет. Аж остановился, непонятно, позарел на меня. Но сейчас привыкаем, да? Вот, тянет его все-таки на площадку. Стоять! Пойдем назад. Эй, ищи! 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 Где бросил? Ищи! Молодец! Дай, дай ближе. Давай. Давай поиграем, ну. Футбол поиграем с тобой. Да не пойдешь ты туда, пойдем сюда. Привыкай, привыкай к тросику к новому. Теперь хоть немножко может отбегать, прибегать. А то все время как на призе, да? Ну давай уже, слышишь, хорош. Эй. Ну давай хоть раз бросим, Гром. Но он обычно бывает так отдыхает. Схватит эту палку и носит ее с собой. Да, на следующую косточку. И не отдает. Ни за какие ковришки в мире не отдает. Плохо я его научил, конечно. Не отдает палку. Окей, молодец. Давай, вперед. Ну неси. Когда захотел, бросил, да? Пошли, отойдем немного. Эй, товарищ. А вот наша палочка. О, нормально. Хватает, в принципе, если кидать недалеко, то можно и играть, не обязательно за 20 метров закидывать, да? Если вот так будем гулять будем, пошли гулять. А палку взял? Взял. Эй, камон, гулять. Пошли гулять. Пошли, пройдем. Пошли, пройдем немного. Все смотрит в сторону дома. Пошли немножко пройдем. Ищи. Эй, ищи. Ищи, я сказал. Ищи. А тут газы от машины. Ладно, давай отойдем. Грома. Ну да, конечно. Я не верю, что за палкой ты не побежишь. Конечно, побежишь. Пойдем. А, ну можем и так с тобой гулять. Не проблем, не хочешь брать, не надо. Будем так. Ай, блин, капец. Будем так с тобой гулять. Главное, чтобы ты меня бегал за палкой. А потом научишься ее еще и подбирать. Не хочешь подбирать, да? Ну, наверное, еще потому что... А, взял. Мы с ним еще никогда палку на улице не играли. Только дома, во дворе, где он все знает. А здесь, я так понимаю, он не знает, и его отвлекают очень многие моменты. Я так понимаю. Да, Гром? Отвлекаешься ты. Ну, давай, вперед. Ну, самое главное, что хотя бы у нас рефлексы есть, и мы можем палочку эту ловить и играть в футбол, да? Ну, я боюсь твоих зубов. А вот так? Не понял. Ищи, ищи, ищи. Ищи, я сказал. Ищи. Эй, ищи. Good boy. Хороший, хороший, нашел. Ну, я понял, что ты нашел. Молодец. Только не приносишь ты ко мне палку. Поехали. Лошадка. Лошадка, лошадка, лошадка. Лошадкой быть не нравится, да? Ну, понятно. Кому же нравится быть лошадкой? Так вот, чтобы не быть лошадкой, палку надо носить. Понял? И вот сейчас он будет ее охранять. Реакция капец какая, а? Реакция хорошая. Но детей уже не будет. Сори.
Ну вот смотри, ты мне палку не даешь взять, да? И сам ее не берешь. Как нам быть? Я знаю, как нам быть. Пошли домой. Все, пошли домой. Давай, пошли. О, как домой, так палку мы схватили. Все нормально, да? Эй, товарищ! Эй, но, ищи. Ищи, я сказал. Ищи. Молодец. Как домой, так мы бежим. О, растягивается нормально. О, все. Сколько? Ну да, 1.8 метра будет. Да, наверное, меньше, чем даже 1.8 метра. Какие 8? 6, наверное. Ладно. Так, только эта штука, конечно, собаку назад не затягивает. Я бы хотел, чтобы она затягивала ее, так бах, и тук, собака прилетела ко мне. Но такого не бывает. Эй, палку бери. Камон, ищи. Ищи, я сказал. Все. Все, идем домой. А дома мы сейчас будем... Ты что палку бросаешь? Только взял. Ищи. Ура. Ты что бросаешь? Уверенное тебе имущество. Спортивное снаряжение. Спортивный снаряд. На. Кстати, ты будешь здесь так бегать или нет? Дай закрою. Так, не рвись. Так. Приготовился. Но, блин, куда лезешь? Ага, дома мы бегаем, но тоже так неохотно. Ну ладно, все тогда. Ой, день начинается, всем хорошего дня. Нельзя грызть. Иди сюда, скажи до свидания. Морда. Все, всем пока.